за зону Еврокубков, если бы Воска не выполнила свои задания на сезон посредством национального кубка в минувшую среду. Как результат научной встречи с донецким металлургом у Полторовча просто не хватило мотивации. У нас два дня назад очень тяжелые игры, конечно, на полезных вофиналах думаю, что мы дали на этот игр 200%. Каждый, конечно, на этот игр у нас был мало и мы но мотивация была меньше. Уже на девятой минуте команда... Медис прострелил штрафную на Танаса и Чеприан красиво переправил мяч в сетку величка. После чего Румын направился к лавке запасных, целенаправленно от Кисле. Сразу видно, кто у Танаса в команде лучший друг. Далее последовала пристрелка в с дальних дистанций. Это Сури сначала пробивал мощным ударом мимо, далее Деби навесил парашютом. Снова безрезультатно. Отыграться в Орске помогли сами хозяева. Случилось это на 31-й минуте. От головы Сергея Белозора мяч влетел. Тел в ворота Дончан 1-1. Пути на отдых хозяева могли при счете 2-1, но удар Майо Серджио отразила штанга. Второй гол Металлурга случился на 54-й минуте. Кинсли, который вышел на замену после перерыва, штрафной соперника, перебрасывая мяч, угодил в руку Бойко. В финале, резюмирует Виталий Кадулян, в отсутствии штатного пенальтиста Фернандеша, Корытько не отказал себе в удовольствии отличиться с 11 метров 2-1. Хотя установку Костова на матч футболисты Металлурга уже выполнили, увеличить счет поочередно могли Хинсли, Марио Седжио и Даниловский. Я уже настраивался на эту игру, так как разумеется, что он болеет 50%, я понимаю, что он его обрагал вирішили задачу. Вони ще не обов'язково робили брати. в трьох іграх